Берем соль, столовую ложку. Вот столько соли добавляем без горочки. Добавили. И еще половинку. То есть 10% раствор соли делаем. Перемешали это все. Отвар должен быть теплым. Пол-литра отвара. Берем полотенце. Вот у меня такое маленькое махровое полотенчико. Его полностью промакиваем в этой соли. Полностью. И накладываем на грудь и на спину. Можно с двух сторон полностью обернуться себя. Обернуть, замотать и на 10-12 часов, то есть лечь с ним спать. Дальше. Обязательно, достаточно 3-4 дня, в принципе, чтобы кашель ушел. Дальше пьем отвар трав и с лимоном и медом. И вы будете здоровы. Всем здоровья крепкого.